Мы сегодня с вами слепим персонажа из мультфильма. Ну, это такая серия целая. Мама, это что такое? «Гора самоцветов». Сейчас я попрошу всех остальных, чтобы вы не перебивали мой голос и друг друга. Сейчас нажмите на значок внизу, там выключится, не мешали шум. И сегодня мы слепим первого персонажа. Это вот такая вот птица-мама будет. Я вам скину в конце ссылку на этот мультфильм по сказке, который был снят. Вы посмотрите, чтобы более иметь представление о том, что за персонажа мы лепим. И мультфильм очень хороший, интересный. Это легенда о том, как змей потерял ноги, свои лапы. То есть в разных народах есть поверье о том, что змеи раньше были с лапами, такие сороконожки, либо там, у каждого народа свои представления были. И разные поверья есть, по какой причине змеи потеряли вот эти вот лапы или ноги. И вот этот мультфильм и эта сказка, она именно рассказывает об истории семьи птиц, которые высиживали яйца, а змей воровал эти яйца. И был наказан тем, что опечаленные вот эти вот птицы, они подменили свое яйцо, одно из яиц, камнем огромным, и расписали, как будто они яйцо высаживают. И змей проглотил этот камень, и когда они змею помогали, вытягивали этот камень из него, то оторвали ему лапы. И с тех пор змей из-за своего вероломства оказался без лапы и ползает. Вот такой вот мультфильм, очень интересный. Советую посмотреть. Я в конце занятия скину ссылку на этот мультфильм, чтобы все просмотрели. Сегодня мы сделаем вот такую синюю птицу, это будет мама. Потом сделаем папу и змея непосредственно. Так, демонстрацию я останавливаю. Сейчас я камеру переведу в положение, когда будут видны только мои руки и доску для пластилина, на которой будет все делаться. Поэтому лица моего дальше вы пока не увидите. Всем видно? Вот такая птица у нас будет. Нам нужен будет синий пластилин. Если нету синего, любой другой, приближенный к этому цвету. Приблизительно нам понадобится пол кусочка, может чуть даже меньше. Я буду делать специально увеличенный вариант для того, чтобы было лучше видно. Синего. Нам понадобится приблизительно одинаковые по размеру для туловища и для крыльев шеи. То есть, я вот возьму для туловища немножко побольше, для крыльев шеи поменьше. Я беру намного больше, чем вам необходимо, для того, чтобы было хорошо видно в камеру. Сейчас возьмете кусочек для туловища. Если вы разделили пластилин, если знаете, как делить, на кусочки, так пополам делится и потом еще раз пополам, то тогда вы берете 3 кусочка. Если нет, то можете на глаз отрезать стеком. И сейчас разминаем тщательно пластилин, чтобы он стал теплый и мягкий. Катаем красивый круглый шарик. Напоминаю, шарик катается в ладошках, без доски. Из шарика теперь в ладонях катаем овал. Вперед-назад в ладошках катаем овальчик. Вытянутый. Это будет туловище. Теперь этот овал необходимо сделать плоским. Зажимаем в ладонях и сжимаем между собой сильно. Как морской камень должна фигура такая быть.
как морской камень. Теперь нам необходимо сделать шею нашей птицы. Нужно взять небольшой кусочек и скатать из него шарик маленький. Размять и скатать шарик. Это будет шея. Из этого шарика скатаете небольшую колбаску. Небольшую колбаску. И прилепите на туловище. Вот так вот. Затем пальцем пригладите шею к туловищу, чтобы был плавный переход. Теперь нам необходимо сделать голову. Для головы необходимо взять в 2 раза меньше, чем для шеи, в 2 раза больше, чем для шеи вы брали. Нам необходим либо темно-синий пластилин, вообще в идеале, либо фиолетовый. И скатаете из него шарик после того, как разомнете. Теперь необходимо придать форму головы, такой, как она представлена в мультфильме. Для этого катаем овальчик из шарика. И этот овальчик немножко придавливаем с одной стороны об доску. Одна сторона у нас остается круглая, вторая плоская. С помощью доски придавливаем. Плоская, круглая. Плоская, круглая. И присоединяем голову плоской частью к шее. Плоской частью к шее. А теперь покажите мне на камеру, что у вас получилось. Я хочу проверить и подсказать, может, кому-то. Ага. Теперь нам необходимо сделать клюв. Нам нужно взять черного столько же, сколько вы брали для головы. Черного столько же нужно взять, сколько вы брали для головы. Для темно-синего. Черный пластилин. Берем, разминаем его и катаем красивый круглый шарик. Это будет клюв. Теперь из шарика нам нужно сделать из черного капельку. Сейчас я напомню и покажу для тех, кто не знает, как делается капля. Зажимается шарик в ладони и начинаем перетирать его вперед, назад. И наш шарик вытягивается в каплю вот такой вот.
Теперь этой капле необходимо придать форму клюва. Как это сделать? Нужно оставить на доске двумя пальчиками, указательным большим, придавить к доске, чтобы вышло с одной стороны плоское, с другой стороны такое, как ребро у клюва. Через 10 минут у нас закончится время, надо будет переподключиться. И присоединяем клюв круглой стороной к темно-синей голове. Теперь нам необходимо сделать крылья. Берем два одинаковых кусочка синего, катаем два одинаковых шарика. Две одинаковые капельки. Расплющиваем. И прилепляем к туловищу. Следующий наш этап. Нам нужно будет взять три небольших кусочка. Это будет две лапы и хвост. Три маленьких небольших кусочка. Катаем три шарика. Делаем три капельки. Прилепляем их. Две снизу, это будут ножки. Приглаживаем. И одну сзади будет хвостик в нижней части туловища. Берем два одинаковых кусочка темно-синего. Катаем два шарика. Будут украшения на крыльях. Расплющиваем блинчики. Прилепляем на край крыльев. Переходим к украшению нашей птицы. Для этого нам понадобится один кусочек маленький белого, один кусочек голубого, один желтого и один кусочек темно-синего. Белый пока откладываем, нам нужно три кусочка голубой, желтый и темно-синий. Катаем из них красивые шарики, длинные тонкие колбаски.
Теперь берем желтую колбаску, прилепляем на одно крыло по кругу и на второе, там, где заканчивается темно-синее украшение. Обматываем вокруг шеи, как воротничок. Обматываем вокруг ножек. Следующее, что Подождите, мы делаем. пожалуйста, чуть-чуть. Хорошо, ждем. Берем голубой, Давай. обматываем вокруг шеи, вокруг желтого, возвращаемся к желтому, обматываем вокруг крыльев посередине. Ну, камера сломалась. Нет, что не получается, когда закручиваешь? Ну, не получается. Нет, когда я закручиваю, то у меня она каждый раз рвется. Ничего страшного, смотри, я тебе сейчас покажу, как если вот рвется у тебя. Я вот начинаю крутить на ноге вот заново. Начинаю крутить, она порвалась, видишь? Раз. Что я делаю? Я рядом прилепляю кончик и продолжаю крутить. Раз, порвалась опять. Я беру еще из кусочков собирай тогда, поняла? Спасибо, понятно. Берем темно-синий, обматываем рядом с желтым посередине. Наматываем вокруг лап возле желтого снизу. Берем голубой, обматываем снизу ножик возле темно-синего. Берем два маленьких кусочка черного, катаем два шарика, прилепляем их на конце лапок. Берем маленький кусочек белого, катаем из него шарик, длинную тонкую колбаску. Прилепляем белую колбаску с краю крыльев, это будут как пальчики. 3 колбаски на одном крыле, 3 колбаски на другом крыле. Делаем 2 шарика беленьких, это будут глазки. Прилепляем на голове. Делаем 2 маленьких кусочка черненьких. Берем, это будут зрачки, 2 крохотных шарика меньше, чем беленькие. Прилепляем на беленькие глазки. Это будут зрачки. Все, наша птичка, мама, готова. Из мультфильма «Гора самоцветов», как обманули змея. Спасибо за внимание. До скорых встреч.